Мы только что подъехали к дому дедушки, и вы должны нас извинить за шум. Сейчас ему чинит крышу. Ну и тут очень много грохота и шума. Но это необходимо, чтобы починить крышу. Мы приехали к дедушке домой проведать его. Короче, мы поговорим с ним сначала без камеры, просто. Да! Сначала говорим без камеры, а потом ее включаем. Это микроволновка? Ладно, неважно. Это так круто! Мы зайдем к дедушке домой и скоро вернемся. Ты видишь? Чё? Но этот кашель как-то не особо хорошо звучит. Это простуда. Батя, тебе же сказали, если у тебя простуда или головная боль, тебе надо пойти провериться. Простуда может перерасти в что-то серьезное. Да не пойду я никуда проверяться. Ты должен пойти! Так, я пойду поговорю с Лоурен. А она поговорит с тобой. Тебе это не поможет. И ты пойдешь проверишься. Тебе реально надо сходить! Да все хорошо. Да, конечно, все хорошо. Что-то не так. Да это просто простуда. В твоем положении простуда не просто так. Тебе нельзя сейчас болеть. Ты должен сходить к врачу. Да я знаю. Посмотрим. Наверное, завтра схожу. Записываешь? Да. Чё? Ну, заходи тогда. Зачем он это записывает? Я хочу... Потому что тебе надо сходить! Новобранцы, скажите ему, чтобы он сходил к врачу. Да не хочу идти никаким врачам. Что? А выпью тарафлю. Так, подожди, что тебе тогда доктор говорил? Если ты простудишься, сходи еще раз проверься. Так что сходи, пожалуйста. Да ладно, ё-моё. Прямо сейчас пообещай новобранцам, что сходишь. Я не обещаю. Ты должен пообещать. Не буду я обещать. Я тут буду целый день тогда. Твою мать, я обещаю. У меня все записано. Да я ж сказал, схожу, бля. Ты должен сходить провериться. Звучит как-то жестко. Да, это так! Плохой кашель. Я думаю, прямо сейчас надо! Да. Поехали, мы с тобой съездим. Он едет. Ты готова? Да! Бриджит нас отвезет. Через минуту. Просто Не поехали. делай из меня сучку. Не делай. Я не хочу с тебя делать сучку. Поехали. Завались, бля. Ладно. Я поеду. Хорошо, батя. Поехали Я сейчас! тебя люблю и хочу быть удостоверенной в том, что ты не умрешь от кашля, который ты просто не лечил. Давай сделаем так. Ты от меня отстанешь, купишь мне побольше тарафлю и все, бля. Да не буду тебе покупать тарафлю, тебе надо что-то помощнее, типа антибиотиков. Что-нибудь антимикробное, ну или может какие-нибудь стероиды. Что такое антимикробные? Убивает микробы, которые вызывают инфекцию. Поглядим. Тебе реально надо поехать! Да поеду я. Чарли, останься здесь с кровельщиками. Все уже решено. Поехали. Это до госпиталя путь не близкий. Мы едем или нет? Ладно, поехали, твою мать. Вырубай эту штуку. Он соврал, новобранцы. Он сказал, что мы поедем, а сам не поехал. Ты соврал. Нет, Лоурен меня отвезет. Во-первых, тебе не надо курить. Ты потушил бычок в моем кофе. Да. Ты не должен курить, потому что ты Ты кашляешь! сказал... О, пузырится. Какого черта? И ты вдыхаешь это в свои легкие. Вот почему, наверное, кашляешь. Ёпт, мою кофе. Сигареты покончил. Сигареты в моем кофе. Сигареты закончились, бать. Я так не думаю. Я просто присматриваюсь за тобой, бать. Желаю тебе только лучшего. Лоурен меня отвезет. Бриджит, прежде чем мы уедем, удостоверься, что она знает об этом. Я ей скажу. Давай прямо сейчас. Лоурен! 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 Лоурен. Лоурен! Хватит орать уже! Лоурен! Да где она там? Да погоди, бать, может она в туалете или еще где? Да, наверное, она погодить пошла. Надо ее как-то уговорить, чтобы дедушка поехал прямо сейчас. Пойдем к двери. Лоурен! Лоурен! Ты ей сейчас наплетешь, поэтому мы с тобой. Не собирайся ее уговаривать. Чё, оглохла? Мы тебя зовем. Хватит ее подговаривать. Ничего я не Шепчешь шепчешь. что-то! Лоурен, удостоверься, что он съездит в госпиталь. Госпиталь. А ты куда думал ехать с кашлем? Звучит дерьмово. Он не хочет с нами ехать. Так что ты с ним съездишь. Хорошо, сделаем. Ты слышал? Обложили, бля. Ты точно съездишь. Да что это тебя так волнует? Да потому что все тебе волнуются. Да.
Что-то тебя колбасит, присядь. Да ща присяду. Твою мать, испортил сигарету и мое кофе. Твои дни курильщика окончены. Потому что когда ты так кашляешь, все, ты больше не куришь. Просто помни. Держи, Лоурен. Чё? Теперь они у нее будут. Она вернет. Может быть, после того, как ты сходишь к врачу. Да схожу я. Ты только голос не повышай. Ну ладно. Кашель звучит ужасно. Если ты запустишь, это все превратится в пневмонию. Тогда будет полный пипец. Да ладно, от пневмонии лечат. Уколы и таблетки. Знакомьтесь, доктор медицинских наук. Ну да. Бать, да хорош угорать-то. В избежание паники в комментариях скажу, дедушка просто простудился. Не надо паниковать раньше времени. И заходите в мою группу.